ночью не даешь спокойно спать. Чтоб ты, сука, провалился, дай спокойно подышать. У меня кашель уже месяц ебашит, легкие наружу. Что будет дальше? У меня кашель уже месяц ебашит. Доктор, что мне делать? Скажите, покажи! Ты поклюсь. Мои лучшие друзья, монстры, сука, это Дудик. Признаюсь, очкую я. У меня кашель уже месяц не пашет, легкие наружу. Что будет дальше? У меня кашель уже месяц не пашет. Доктор, что мне делать? Скрытие покажет. Что будет дальше?